Итак, сегодня Пятидесятница. Итак, сегодня праздник Дня Рождения нашей Церкви и Сошествия Святого Духа не только на апостолов и Божию Матерь, но и на всех нас, христиан, последователей нашего Господа. Почему это так важно? Потому что Пятидесятница является Таким логичным завершением всего того, что делал в земной жизни наш Господь. Не только Пасха, как кульминация Его миссии, а как результат Его миссии Пятидесятница тоже в какой-то степени является такой кульминацией. Пятидесятница это древний праздник, и я вам как-то уже говорил и рассказывал и вчера вечером, что в Ветхом Завете было несколько великих праздников. Такими праздниками был Песах, то есть память о том, как Бог вывел народ избранный, израильский, из египетского рабства. Для нас, христиан, это Пасха, которую мы празднуем, как Господь вывел нас из рабства греха и дьявола. И был другой праздник, его по-еврейски именовали Шавуот, то есть праздник Седмиц, он праздновался через семь недель, то есть через семь седмиц после Пасхи. И, естественно, это некий прообраз нынешнего праздника Пятидесятницы. В этот праздник стекались в Иерусалимский храм множество народа, принося с собой две, два хлеба. Это такая была жертва. И в этот праздник Господь благословил, чтобы на апостолов, в Иерусалимской горнице снизошла благодать, тем самым положив начало новой эры. То есть Пятидесятница – это без сомнения начало новой жизни в Духе Святом. Не сказать, что Дух Святой не действовал до этого. Действовал в пророках, в праведниках. Действительно, мы можем говорить множество различных событий Ветхого Завета, не происходили бездействия Святого Духа. Но это было скорее не правило, а исключение из правил. А вот уже после пятидесятницы Дух Святой преизобильно почивает в каждом из нас. И через крещение, то есть через наше воскресение в воде, через огонь Духа Святого в таинстве мира помазания. Мы запечатлеваемся Духом Святым в неком новом состоянии. Это состояние, чтобы не входить в такие глубокие богословские, ну, скажем, исследования, можно определить следующим образом. Вы все знаете, что такое виноград. Вы все знаете, что такое виноградная лоза. Вот я хотел бы, чтобы вы вспомнили, Господь не раз уподобляет последователей его учения, его закона виноградной лозе. И он говорит, вот как не может веточка жить отдельно от лозы виноградной, так не может и каждый человек жить без Христа. Но вот это вот единение со Христом, оно как виноградной лозе через сок, через вот эту вот воду, да, оно определяется благодатью Святого Духа. И вот Христос для того и возносится, чтобы, обожив нашу человеческую природу, послать нам Духа Утешителя. И в этот день происходит, если можно сказать, такой первый вздох новозаветной церкви. И это дыхание церкви уже не заканчивается во веки. То есть это дыхание продолжается. Эта виноградная лоза, которая вот с этого дня наполнилась соком, она отдает этот сок, этот сок циркулирует, если можно так сказать, по этой виноградной лозе, как вот в нашей церкви. Это благодать, которая снизошла на, на нас и не сходит в таинстве мира помазан. Она позволяет нам быть единым. Христом. То есть именно этой благодатью мы можем иметь связь с Богом. И вот когда вы приходите в храм, или когда вы даже вне храма, но когда вы совершаете, допустим, элементарное крестное знамение, когда вы ставите свечу, когда вы освещаете воду, когда вы освещаете цветы и разные вот такие благовонные зелья, как сегодня, когда вы благословляете пищу перед трапезой, когда вы благословляете своих детей, когда вы молитесь, когда вы возжигаете лампаду, когда вы плачете в молитве, когда вы исповедуетесь, когда вы причащаетесь, когда вы соборуетесь, когда креститесь, когда венчаетесь и даже когда постригаетесь в монахи или когда уже Господь призовет, уходите в мир иной, все это, вот услышьте меня, все это происходит благодатью Святаго Духа. Не иначе. И когда мы воспринимаем все это как внешность, как нечто такое, знаете, ну, само собой разумеющееся, мы забываем, что в этом всем действует благодать. И без благодати этого даже элементарного и обычного и привычного для нас не существовало. Этого бы не было. Для нас праздник Пятидесятницы – это не только общий праздник Церкви, это наш личный праздник. Святые отцы говорят, что если вы знаете Духа Святаго, значит, вы должны очищаться от своих грехов. То есть наша личная Пятидесятница в крещении, а, допустим, для священников это еще и Пятидесятница в рукоположении, она должна обуславливать наше стремление к чистой, достойной, благочестивой, святой жизни. И вот сегодняшний праздник – это напоминание всем нам, христианам, современным, которые живут в 21 веке, что благодать Святаго Духа дает нам шанс свою жизнь перезагрузить, свою жизнь изменить и отрешаться не сразу, не, не мгновенно, но отрешаться от своих грехов и страстей. Пятидесятница – это праздник великой радости, потому что как говорит святитель Григорий Низкий, мы можем познавать Христа только в сиянии Святаго Духа. То есть мы можем знать, как говорит апостол Павел, мы можем назвать Господа Иисусом Христом да, только благодатью Святаго Духа. Я очень прошу вас понять, что можно было бы еще очень много говорить. Можно было бы вспомнить еще о самом важном, и я это не могу сейчас не сказать. Пятидесятница это праздник единства. Мы, мы слышим в песнопениях, видихов свет истины, прияхом Духа Небесного. <космех> Познаем истину. И это очень немало. Нераздельные Троицы поклоняемся, говорит это песнопение. То есть мы Духом Святым познаем истину. Слышите, это очень, это очень много. Знать истину, принять ее это очень важно. И именно истина нас должна объединять. Истинная вера во Христе Иисусе. Я как-то вам приводил пример в Ветхом Завете люди захотели объединиться, и они объединились вокруг великой идеи постройки Вавилонской башни. Такой интернациональный глобальный проект, огромное сооружение, огромные затраты, усилия, человеческий ресурс начали строить. И если мы слышим что Господь в Пятидесятнице собирает нас благодатью Святого Духа, то там почему-то это объединение людей Бог разоряет. Почему? Потому что Богу угодно единение людей, соборность человеческая, только во имя Божие, не во имя гордыни, не во имя тщеславия, не во имя эгоизма, не во имя цивилизации, а именно во имя Божьего. Пятидесятница подобна ковчегу завета. Как это не парадоксально, услышьте меня, братья и сестры. Вы думаете, почему вы сегодня в храме? Потому что праздник, кто-то скажет, да. Потому что прошу о своих близких, о своих родных, дальних, за себя прошу, да, потому что молимся за защитников, потому что думаем, когда же будет мир на нашей земле, и ждем этого мира, потому что не знаем, какое наше будущее, переживаем за это будущее. Да, поэтому мы в храме, естественно. Но вы в храме, друзья, мои, братья и сестры, поверьте, прежде всего, потому что Дух Святой привел вас сюда, и это не мои выдумки. Когда-то, когда Ной по благословению Божьему начал строить ковчег, Ной не знал ни месяца, ни года, ни тем более числа и времени, когда начнется потоп. Говорит Писание, Ной строил ковчег завета 120 лет. Слышите, 120 лет строил он ковчег. И это время было дано для того, чтобы все те, кто был предназначен войти в ковчег, вошли в него. Давалось время человечеству услышать голос Божий. И одно дело, когда ковчег строится. Когда ковчег наполняется, когда ковчег еще не закрыт. А другое дело, когда ковчег наполнен, закрывается и тут же начинается поток. Вот уясните, уловите для себя этот момент. В нашей жизни, христианской, это тоже актуально потому что мы с вами также призваны войти в этот церковный спасительный ковчег. И Духом Святым Господь, любящий нас и спасающий нас, призывает в этот ковчег. Но кто-то, как и тогда, во времена Ноя, скажет еще не время. У меня еще много других своих дел, кто-то скажет, да ну, что это за выдумки, Ной придумал там. Что он чудит-то? Какой потом? Жизнь прекрасна. Жизнь замечательна, нужно все брать от жизни. Так думали современники Ноя. Но только восемь людей, слышите, восемь человек из всего человечества, населявшего тогда землю, вошло в ковчег. Восемь. И для нас Пятидесятница дает возможность войти в этот спасительный церковный ковчег. Потому что не знаем, когда Христос придет. Не знаем ни времени, ни года, ни месяца, ни дня, ни часа, когда Христос придет судить живых и мертвых. И для нас, вот сегодняшний день, даже если мы пришли по своим внутренним, личным причинам в храм, это день, который напоминает нам о высшей цели нашего существования. Быть с Богом, не оставить Бога. Я благодарю всех вас дорогие мои братья и сестры, за святые молитвы. Я молюсь милосердному Господу и прошу вас это делать, чтобы Он укрепил нас, и мы остались в единстве со Христом и с нашей Матерью Церковью. Я надеюсь, друзья мои, что милосердный Господь, видя наши усердия и нашу усталость, и наши скромные молитвы, не оставит и благословит нас не только в этой временной, противоречивой и такой быстротечной жизни, но и в жизни вечной.